Özbek, Türkmen, Uygur, Tatar, Azer bir boydur. Kara, Kalpak, Kırgız, Kazak bunlar bir soydur. Özbek, Türkmen... Ал Арча резиденциясында чет элдик дипломатиялык миссия башчыларын тосуп алуу аземинин урматына ардак кароол тизилген. Алгач президент Садыр Жапаровго Швейцариянын элчиси Оливия Бангертер ишеним грамотасын тапшырды. Швейцария Конфедерациясынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу ишеним грамоталарын тапшыруу аземинен кийин өлкө башчысы эки тараптуу жолугушууда мамлекеттер аралык саясий жана маданий гуманитардык мамилелерди өнүктүрүүнүн жана тереңдетүүнүн, ошондой эле түз соода экономикалык байланыштарды түзүүнүн маанилүүлүгүнө көңүл бурду. Өз кезегинде Оливия Бангертер анын өлкөсү менен Кыргызстандын ортосунда жаратылышынын кооздугу боюнча көп окшоштуктар бар экенин белгиледи. Ал Кыргызстандын демилгеси боюнча Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясында 2022-жыл тоолорду туруктуу өнүктүрүүнүн эл аралык жылы деп жарыялоо жөнүндө резолюцияны кабыл алышы менен, ошондой эле парламенттик шайлоонун өтүшү менен куттуктады. Элчинин айтымында Швейцария тыгыз өз ара кызматташууга жана Кыргызстанда өнүктүрүү программасына 22 миллион АКШ долларын бөлүүгө даяр. Урматтуу Монголия мамлекет мырзасы, сиздин ашыңызга Улуттук гвардия мырзалары атынан ыстык салам билдиребиз. Урматтуу президент мырза, сизге Монголиянын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Келерки жылы Монголия менен Кыргызстандын ортосунда дипломатиялык мамилелердин орногонуна туура 30 жыл толот. Аталган мамлекеттин атынан ишеним грамотасын тапшырууга келген элчи Монголиянын президентинин ысык саламын жеткирип, өлкөлөр ортосундагы саясий байланыштын жогорку деңгээлин белгиледи. Элчи ошондой эле Кыргызстанды ЯЭП митингинде төрагалык кылуусунун башталышы менен куттуктады. Жер шарындагы климаттын өзгөрүшүнө Кыргызстанга катарлаш эле Монголияда кабатыр болгонун билдирет. Мындан улам Монголиянын президентинин демилгеси менен миллиард дарак аталышындагы улуттук кыймыл иштерди алып барууда. Мындан улам монгол элчиси биздин мамлекеттин мөмө жемиш бактарын, түрдүү дарактарды отургузууга чакырды. Урматтуу президент мырза, сизге Азербайджан Республикасынын Кыргыз Республикасындагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Латиф Сейфадин Гандилов оглу мырзаны тааныштырууга уруксат этиңиз. Президент Садыр Жапаров Азербайжандын элчиси Латиф Сейфадин оглу Гандиловдун ишеним грамотасын да кабыл алды. Азербайжандын элчиси өлкөлөрдү байыркы түрк тамыры жана совет доору боюнча жалпы тарых, маданий жана руханий мурастар бириктирип турарына токтолуп, эки өлкөнүн бардык эл аралык маселелер боюнча көз караштары жакын экенин билдирди. Элчинин пикиринде Азербайжан Кыргызстан менен өз ара пайдалуу сооданын деңгээлин жогорулатууга кызыктар. Азыркы күндөгү соода жүгүртүүнүн көлөмүн дагы да көбөйтүү керек. Бул үчүн эки мамлекетте тең чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Большие возможности. И тот объем, который сегодня существует, она не отражает ни в коем случае. Биз эки тараптуу жана көп багыттуу алакаларды бекемдөөнү талкууладык. Анын ичинен экономикалык кызматташууну жаңы деңгээлге чыгаруу максаты коюлууда. Маселен, инвестициялык маселелерди илгерилетүүдө эки тараптын кызыкчылыгы бар болгондугун эске алып, бул жаатта Азербайжан менен Кыргызстандын инвесторлорунун катышуусунун мүмкүнчүлүктөрү жок эмес. 2021-жылы биздин президенттер эл аралык уюмдардын аянтчаларында бир нече жолу жолугуп, жакшы келишимдерге жетишилген. Ошондой эле тышкы иштер министрлеринин сүйлөшүүлөрү да өткөн. Келерки жылы биздин мамлекеттер ортосундагы диалогдор дайыма болуп турат деп ойлойбуз. Бул өз кезегинде үзгүлтүксүз кызматташууну алдыга жылдырат. Биз өз ара байланыштарды чыңдоо менен мамилебизди стратегиялык өнөктөштүккө чейин жогорулатуубуз зарыл. Садыр Жапаров ар бир дипломат менен эки тараптуу жолугушуулардын жүрүшүндө өз ара мамилелерди тереңдетүүнүн, саясий, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты бекемдөө зарылдыгын белгиледи. Ошол эле маалда соода жүгүртүү жана
инвестициялык кызматташтыкты арттырууга өзгөчө орун берилди. Кыргызстан артыкчылыктуу милдеттеринин бири катары чет элдик инвесторлордун кызыкчылыгын коргойт. Бул үчүн өлкө жетекчилиги республикадагы инвестициялык климатты жакшыртуу боюнча активдүү иш алып барууда. Муну менен катар кыргыз тарап чет элдик инвесторлор менен биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга даяр. Жолугушуулардын соңунда мамлекет башчысы Кыргызстандын ынак коңшулаштык, достук жана кызматташтыкты өнүктүрүүгө кызыктар экендигин дагы бир жолу белгилеп, элчилердин маанилүү жана жооптуу дипломатиялык кызматына ийгиликтерди каалады. Ежегодно в Азербайджане и в других странах, где существуют азербайджанские диаспоры, 31 декабря отмечают День солидарности азербайджанцев всего мира. Впервые этот праздник был объявлен 16 декабря в 1991 года Гейдаром Алиевым. Официальным днем празднования стало 31 декабря. По инициативе посольства Азербайджана в Кыргызской республике в Бишкеке прошло мероприятие по случаю Дня солидарности азербайджанцев мира. После исполнения государственных гимнов двух стран мероприятие открыл посол Азербайджана в Кыргызстане Латиф Сейфеттиноглу Гандилов, который проинформировал участников об истории Дня солидарности. Один из первых его указов было именно определение 31 числа как День солидарности азербайджанцев. Это было для нас самым важным вопросом в те далекие годы. Объединение всех азербайджанцев. И это решение дало очень большой, внес очень большой вклад в нашей общей победе. Затем посол рассказал об экономических возможностях и политической силе Азербайджана в регионе. Сегодня Азербайджан самодостаточное государство. И в области экономики, в области культуры, в политических вопросах Азербайджан стал лидером своего региона. Многие вопросы в регионе, можно сказать, ни один вопрос без участия Азербайджана не решается. Мы смогли объединить, соединить Восток с Западом, Север с Югом. Мы открыли все свои возможные транспортные артерии. Мы смогли осуществить 3 мировых проекта, таких как Баку-Тбилиси-Джейхан, Баку-Эрзурум, газовый, нефтевый проекты, а также проект Баку-Тбилиси-Карс, которая эта ветка объединила Восток с Западом. Да, мы победили. И в этой победе мы очень благодарны всем, которым поддержали нас в нашем правом деле. Это прежде всего наши братья. Братья из братских государств, и в том числе и Кыргызстан. В течение всего этого 27 лет Кыргызстан нас поддерживал. Низкий поклон вам, спасибо вам большое. И мы эту помощь никогда не забудем. Мы вообще ничего не забудем. Мы благодарны тем, которые были рядом с нами во время этой войны. Государству Турции мы благодарны. Мы благодарны России, великой России, которая заняла объективную позицию во время этой войны. И сегодня, благодаря нашим российским миротворцам, в нашем регионе есть мир. И мы, благодаря этой поддержке, сегодня осуществляем наши важные проекты. Когда я был послом в Казахстане, я сказал, что благодарен казахскому народу за то, что они обнимали и приютили моих соотечественников в годы репрессий.
И сейчас говорю то же самое и к кыргызскому народу, сказал посол. В Кыргызстане проживает очень много азербайджанцев. Я с ними сегодня познакомился. Они являются достойными гражданами этого государства. Они все образованные, высокообразованные. Многим занимали очень важные государственные посты. Огромное спасибо кыргызскому народу, что они со своими братьями вот так, эти люди, многие из них из репрессированных семей, несмотря на то, что их наказывали, а благодаря поддержке кыргызского народа, они поднялись и стали достойными членами этого общества. Огромное вам спасибо. Я и когда работал в Казахстане, об этом говорил. Спасибо казахскому народу, что они приютили. И вы, спасибо, что они являются достойными членами этого общества. У нас впереди большая работа. Вы знаете, что в этом году мы открыли новую страницу на наших отношениях. На площадке многих международных мероприятий встречались наши президенты. В этом году была интенсивная встреча между нашими министрами иностранных дел. Он посещал и Баку. И во многих на площадке международных организаций они встречались. Есть фактический план нашего сотрудничества на будущий год. Думаю, что будущий год будет очень плодотворным, результативным с точки зрения наших двусторонних отношений. Мы сотрудничаем с Кыргызстаном и в рамках международных организаций. Наши позиции во многих вопросах близки, а во многих они однозначно совпадают один к одному. И поэтому сообща мы достигнем больших результатов. В этом у меня нет никаких сомнений. Наш президент определил наши отношения один из важных направлений. Сейчас готовится важный документ о том, чтобы поднять уровень наших отношений до уровня стратегического партнерства. Это очень высокий уровень, который требует исполнения, осуществления важных двусторонних документов в экономической стороне. Если экономические связи слабые, то дружба – это только, как вам сказать, декларативный такой подход к этому вопросу. А мы будем именно в области экономики развивать наши отношения. Необходимо развивать культурные отношения. Чем больше мы будем показывать свою культуру друг другу, чем больше будем общаться, мы будем понимать, что и наше языковое мы очень близки. За этот короткий срок я понял, что кыргызский народ использует джагатайский язык. Это джагатайский очень близко азербайджанскому. Только там звуки какие-то некоторых разные. И это показывает наше богатство, что мы разные слова по-разному звучат. Сегодня мы с господином президентом встречались, долго разговаривали, обсуждали многие вопросы. Я уверен, что под руководством господина президента Джапарова братский, дружеский кыргызский народ добьется больших успехов в области развития, в области экономики, политики. И поэтому, пользуясь возможностью, я хотел бы пожелать братскому кыргызскому народу мира, стабильности и развития. А в тех условиях, в которых вы сейчас находитесь, под руководством господина Джапарова, вы обязательно это добьетесь. Успехов нам всем. И вам, и нам, чтобы наши отношения
каждым днем укрепилась бы. Затем выступил бывший председатель легендарного парламента Кыргызстана Медетбек Шеримкулов. Прежде всего, примите мои поздравления, что вы сегодня вручили верительные грамоты в качестве посла Азербайджана в Кыргызстане нашему уважаемому президенту Садыру Джапарову. Спасибо. Азербайджан я знаю не только как ученый, политик, я Азербайджан знаю изнутри. Я с Гейдаром Алиевичем встречался на разных уровнях. Мы с ним сидели и ночами. Я очень хорошо знаю обстановку в Азербайджане. И когда я стал уже послом в Кыргызстане в Турции, а Гейдар Алиевич очень часто приезжал, в том числе и на лечение, мы там встречались. Я хорошо знаю Ильхама Гейдаровича, глубокое мое уважение. То, что здесь было сказано и показывается о росте Азербайджана, я видел Азербайджан разрушенным, я видел Азербайджан в тяжелейшем положении, и я, господин посол, уважаемая азербайджанская диаспора здесь, я горжусь и радуюсь тем, что сейчас происходит в Азербайджане. Азербайджан – это та модель развития государства, которая может быть применена всеми государствами с учетом своих особенностей в условиях рыночных отношений. Вы сделали замечательно. Что касается наших азербайджанцев, которые здесь находятся, господин посол, они наши граждане. Они кыргызы. Они кыргызские азербайджанцы. Сердцем и душой, гены, генетикой они азербайджанцы, да, они кыргызы. Мы здесь живем настолько близко и дружно, никогда не было какого-либо конфликта. Они укрепляют, в том числе, экономику Кыргызстана, а именно они укрепляют, в том числе, и стабильность, и межнациональное благополучие и согласие в Кыргызстане. Они являются примером среди 80 различных наций и национальностей, которые проживают в Кыргызстане. Вы такие есть, дорогие друзья. Я всех вас люблю. Еще раз мои глубокие поздравления с вступлением официально в должность. Ну, я работал в Турции 4 года, в Иране 6 лет. Я вам желаю, чтобы вы проработали здесь столько, сколько вам захочется. Ибо кыргызский народ любит вас, уважает вас, у вас все хорошо получится. Были хорошие проекты здесь, в том числе создание парка имени Гейдара Алиева. Уважаемый господин посол, возьмите это на контроль, сделайте, чтобы кыргызы, кыргызстанцы могли спокойно ходить в Бишкеке и отдыхать именно в парке имени Алиева. Это тоже будет близать. Удачи, успехов вам всем, дорогие наши. Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Ильхам Гейдарович, я вас знаю лично. Я очень хорошо знал вашего отца. Вы не просто сын своего отца, вы непосредственный продолжатель того великого дела, которое начал Гейдар Алиевич. Гейдар Алиевич получил Азербайджан в самое тяжелейшее время, я это хорошо знаю. И то, что Гейдар Алиевич делал для Азербайджана, а вы продолжаете последовательно и твердо линию Гейдара Алиева на международном уровне, и в тюркском мире, и в том числе в отношениях между Кыргызстаном и Азербайджаном, заслуживают всяческие похвалы и поддержки. Долгих лет жизни вам, всяческого, всестороннего доверия азербайджанского народа и их поддержку вам долгие лета. Об сегодняшних успехах Азербайджана рассказала общественный деятель Кыргызстана, президент клуба кыргызско-азербайджанской дружбы Асол Малдахматова. Для меня показатель высоких технологий, преданности, служению, верному служению Ильхама Гейдаровича Алиева своему народу, что за 8 месяцев был проложен путь в 110 километров, установлено 5 электростанций, построен аэропорт, открыты
10 музеев в Шуше, проводятся фестивали. Для меня это самый высокий показатель. И я хочу подчеркнуть, что на сегодняшний день, буквально несколько дней назад, я направила письмо президенту Азербайджана, господину Ильхаму Гейдаровичу Алиеву, в день памяти великого сына, великого лидера Гейдара Алиева, что он достойно продолжает путь, демократический путь, путь независимости, что он верно служит народу. Вот таким необходимо быть достойным сыном азербайджанского народа. Хочу подчеркнуть укрепление наших взаимоотношений. Мы смотрим в одну сторону с вами. Нас связывают крепкие узы, исторические узы, когда был репрессирован азербайджанский народ сюда, в Кыргызстан, на кыргызскую землю. Посмотрите, какое достойное место представители азербайджанского народа занимают здесь, в Кыргызстане. Это выдающиеся юристы, это потрясающие медики, доктора, хирурги высокого уровня. Я уверена, что нас ждет большое будущее. Мы за укрепление взаимоотношений. И одно только то, что на сегодняшний день мы с огромным желанием укрепляем взаимоотношения, культурно-гуманитарный фон, наш плацдарм. Одно только то, что мы понимаем друг друга с полуслова. И как правильно вы подчеркнули, господин посол, что нам не хочется номинальных отношений, нам хочется фундаментальных, плацдарменных отношений, которые построены на толерантности, на уважении, на взаимопонимании. Не это ли заслуживает стремления, уважения и восхищения? Я хочу подчеркнуть ваше участие, ваше значение. С первых дней пребывания, когда мы с вами познакомились и нас представили, я увидела совершенно новое отношение к Кыргызстану, совершенно иное отношение к кыргызскому народу. И я от лица общественности хочу вас лично, господин посол, поблагодарить. Это дорогого стоит. Вы знаете, границы — это не только разъединение. И сегодня, в век этих технологий, когда все ушли в виртуальную паутину, и когда мы вот так редко встречаемся офлайн, я хочу поблагодарить за ваши отношения. Прежде всего, к Кыргызстану, к кыргызскому народу, к нашему президенту. И то, что вы подчеркнули, что под этим руководством мы сможем многих высот добиться. Спасибо большое. И на сегодняшний день возглавляю 3 международные организации, являюсь генеральным секретарем Иссыкульского международного форума имени Чингиза Турикуловича Айтматова. Я инициирую вручение медали Чингиза Айтматова, человека, который приравнял нас к мировому сообществу, который является гуманистом, философом и даже после своего ухода имеет возможность сплачивать народы. Я знаю, что в Азербайджане его читают, любят. У нас есть замечательный друг Анар Рзаев, который возглавляет Союз писателей. Мы ставили спектакль «Джамиля» на азербайджанской земле, проводили концерты. Я сама оценила 10 документальных фильмов. И поэтому очень хотелось бы подчеркнуть значимость на сегодняшний день в геополитическом значении. На территории Вселенной значение Ильхама Алиева мы инициируем вручение президенту Азербайджана медали Чингиза Айтматова. Его значение в культурном направлении, гуманистическом, гуманитарном, геополитическом велико. Сегодня мы признаем это. И я уверена, что вы со своей стороны, господин посол, сможете передать наши слова уважения, слова восхищения, что за 8 месяцев я многое видела в жизни, но я была просто поражена и восхищена таким результатом. Но такого я не видела нигде, ни в одной стране мира. За кратчайший срок просто добиться высочайшего уровня, причем это все по самым последним технологиям. Была предложена инициатива об организации площадки, международной, скажем так, платформы 5+3. Это инициатива Кыргызстана, которая уже тоже получила поддержку со стороны администрации президента. 5+3, соответственно, это формула кооперации, значит, между 5 странами Центральной Азии и 3 стран, соответственно, Южного Кавказа. По разным направлениям
Мы классически выделяем 3 направления. Это политика, дипломатическая сфера сотрудничества, соответственно, экономическое направление, экономическая дипломатия и культурно-гуманитарное сотрудничество. По всем этим направлениям, я думаю, у нас есть предпосылки для такого эффективного сотрудничества. И я так полагаю, что эта инициатива уже поддержана, поскольку Азербайджаном, она также получит поддержку и других государств. Мы планируем провести весной 2022 года международную конференцию по инициативе посольства, на площадке посольства на уровне экспертного обсуждения инициативы 5+3. Думаю, будет очень интересно, поскольку там будут представлены эксперты не только стран, 5 стран Центральной Азии и 3 стран Южного Кавказа, но и эксперты наших соседей, скажем так, да, поскольку эта инициатива, ей уже интересуется. Это, соответственно, страны, которые находятся по соседству с нашими регионами, это и Большой Китай, это и Турция, это Иран, это Россия, и другие страны, которым, безусловно, будет это очень выгодно сотрудничать в этих направлениях. По сотрудничеству двустороннему мы предполагаем также образовать совместный кыргызско-азербайджанский, азербайджано-кыргызский фонд развития. Проект этого соглашения и устав этой организации уже направлен нашей стороной на согласование, соответственно, азербайджанской стороне. В ходе договоренностей, которые были достигнуты 12 ноября в рамках двусторонней встречи, проводится работа по направлению делегации бизнес-экспертов Азербайджана в Бишкек. По всей видимости, это будет в январе-феврале следующего года. Вот, с тем, чтобы определить уже конкретные, скажем так, потребности и конкретные проекты для развития экономической дипломатии в рамках двустороннего сотрудничества. Это, соответственно, уже конкретный механизм для того, чтобы, когда будут проходить уже встречи на высшем уровне, соответственно, можно было бы уже подписывать какие-то конкретные договора и проекты. До конца 2021 года остались считанные дни. Оглядываясь назад, можно сказать, что политическая, социальная, социально-экономическая, культурная и спортивная жизнь Кыргызстана сопровождалась успехами и победами в тени COVID-19. Мы не собираемся анализировать эти направления в последней программе этого года. Достаточно политиков, политологов и комментаторов, экономистов выскажут свое мнение. Мы поделимся с вами положительными отзывами о Кыргызстане людей, которых мы встретили во время съемок. Международный конгресс науки турецких государств был проведен в Бишкеке во знаменование 30-летия независимости тюркских государств, столетия государственного гимна Турции и 25-летия Кыргызско-турецкого университета Манас. После исполнения государственных гимнов Кыргызстана и Турции было объявлено, что эта программа проводится под руководством Кыргызско-турецкого университета Манас с участием 16 заинтересованных организаций, в основном из зарубежных университетов. На первой секции обсуждали 30-летний период независимости Азербайджана, Казахстана, Кыргызстана, Узбекистана, Турции и Туркменистана. В качестве специальной сессии была проведена сессия обсуждения 25-летний юбилей Кыргызско-турецкого университета Манас, а также столетие Великого национального собрания Турции и государственного гимна. Участникам было представлено видеообращение Фахритина Алтуна, руководителя отдела по связям с общественностью президента Турции и председателя попечительского совета Кыргызско-турецкого университета Манас. Министр культуры, информации, спорта и молодежной политики Кыргызской республики Азамат Жаманкулов подчеркнул, что все тюркские народы связаны одним корнем – историей, культурой, языком, религией, обычаями и традициями, и придал большое значение молодежи. Türk dünyası бүгүнкү күндө абдан чоң маанилүүгө дүйнө.
Türk dünyası бүгінгі күнде оқшош bir туған dünya. Оқшош bir туған елбіз. Бүгінгі күнде тарихшылардың, қоғамдық ишмерлердің айтуы бойынша dünyada 300 milyondan ашық Türk бар. Бирок bir кезде bir мамлекетте же болбосо bir географиялык жерде жашаган түрк дүйнөсү бүгүн дүйнөнүн 4 бурчуна таралды. Европада жашаган түрктөрүбүз бар, Евразияда жашаган түрктөрүбүз бар, Азияда жашаган түрктөрүбүз бар, жана башка. Мурда баардыгыбыз бири-бирибизди жакшы түшүнсөк, азыр тилдерибизге башка тилдерден сөздөр кирди. Маданиятыбызга башка маданияттардан түшүнүктөр кирди. Динибизге, дилибизге башка өлкөлөрдөн дагы бир башка түшүнүктөр кирди. Бирок баардыгыбызды эмне бириктеп, бул көк тамыр, түрк тамыры. Türk тамыры баардыгыбызды бириктирип турат. Биз жакшыны мүмкүн кээ бир жерде жакшы дейбиз. Кээ бир жерлерде ии дейбиз. Кооздукту биз бүгүн кооз деп атсак, башка бир жерде мүмкүн güzel деп айтабыз. Джаманкулов добавил, что Третьи всемирные игры кочевников, проводимые в Кыргызстане, включены в репрезентативный список нематериального культурного наследия человечества Организации Объединенных Наций по вопросам образования, науки и культуры ЮНЕСКО. Министр отдельно подчеркнул, что ректор университета Манас, профессор доктор Альпарслан Джейлан приложил свои силы во включение игр кочевников в список ЮНЕСКО и вручил Джейлану медаль и сертификат от имени правительства Кыргызской республики. Посол Азербайджана в Кыргызстане Латиф Гандилов поблагодарил всех, кто внес свой вклад в создание такой программы «Единство тюркского». Посол подчеркнул, что политическая и моральная поддержка Турции сыграла большую роль в освобождении азербайджанских земель от 30-летней оккупации. Он обратил внимание на важность надежного и стабильного сотрудничества со странами региона для обеспечения мира, стабильности и единства в географии турецких государств. Посол Азербайджана также заявил, что мы не можем хорошо узнать друг друга, не опираясь на свои корни. Познакомившись с интеллектуалами и идеями наших стран, особенно с Манасом, Мехметом Акифом, Эрсоем, Чингизом Айтматовым, Наваи, Низами, Улугбей, Фараби, Абай, Махтумкулу, Ибн Сина, Юнуса Эмре, Ахмета, Эсеви и Кашгарлы Махмуд. И мы должны приложить все силы, чтобы передать эти ценности нашей молодежи. Гостям была представлена кыргызская национальная одежда. Симпозиум, в котором принимали участие представители руководства Союза писателей Турции, ректоры Афьон Коджетепе, социальных наук Анкары, университета Манас, заместителя ректора университета Анкары Йылдырыма Баязита и несколько академиков, продлился 2 дня. Mehmet Doğan, Türkiye Yazarlar Birliği Şeref Başkanı, Mehmet Akif Ersoy Araştırmaları Merkezi Başkanı. Bugün Kırgızistan Türk-Kırgız Manas Üniversitesi'nde. Я тоже прилетел в Кыргызстан, чтобы поучаствовать в этом важном мероприятии. Эта структура тюркских республик, которые установили свою независимость 30 лет назад, на самом деле была началом новой эры для мира. Думаю, этот шаг стал началом движения к единству тюркской общины. Турецкая республика была первым государством, которое тепло приветствовало этот шаг к независимости тюркских государств и первым признало страны, получившие независимость. За последние 30 лет в мире произошло много событий и изменений. В этом регионе также произошли как положительные, так и отрицательные события. Кульминацией 30-летия стало создание организации тюркских государств, что, безусловно, окажет влияние на процессы, происходящие в мире. Конечно, создание организации тюркских государств – основа еще одного всемирного удачного шага. Пользуясь случаем, хочу поприветствовать этот успешный шаг моих братьев. Одна из основных целей нашего пребывания здесь – отметить столетие государственного гимна Турции и его автора, поэта о независимости Мехмета Акифа Эрсоя. Считаю полезным заново проанализировать мир мысли, стихов и творчества известного поэта турецко-исламского мира Мехмета Акифа Эрсоя. Я очень рад быть сегодня вместе с нашими братьями.
В начале мероприятия посол Азербайджана в Кыргызстане и министр культуры Кыргызстана говорили о единстве и равенстве. Это нас очень обрадовало. Надеюсь, что в будущем мы проведем еще больше мероприятий по развитию наших культурных связей. 2021 жыл дүйнөдө абдан бир өзгөчө жыл болду. Эми биздин Кыргызстан, Орто Азия, түрк дүйнөсү жөнүндө сөз кылсак, биринчиден 2021 жылы бүтүн жаңы түрк тилдүү мамлекеттерибиз өздөрүнүн көз карандысыздыгынын 30 жылдыгын белгилешти. Ошону менен бирге 2021 жыл Түркия Республикасынын гимнинин жазылышынын 100 жылдыгы болду. Ушул даталарга байланыштуу Кыргыз-Түрк Манас университети түрк дүйнөсүндөгү окумуштууларды чогултуп, Түрк Республикасынын 100 жылдыгын, гимнинин 100 жылдыгына, түрк тилдүү мамлекеттеринин көз карандыгынын 30 жылдыгына багыштап бир симпозиум уюштуруп жатабыз. Biz Советтер Бирлигинде жашап, түрк дүйнөсү деген түшүнүктү унутуп турбуз. Мындан мурунку Советтер Союзундан мурунку тарыхыбызда Түркистан деген Орто Азиядагы чөлкөмдө биздин ата-бабаларыбыз жашаган. Советтер Бирлигинде жашаганда биз бул Түркистан тарыхын, Түркистанда жашаган түрк тилдүү элдерди, тарыхтарын, маданиятын көп жакшы билбегенбиз. 90 жылдардын башында эгемендикке ээ болгонубузда Советтер Союзунан 5 түрк тилдүү мамлекети боштондукка чыгып, көз карандысыздыгына ээ болду. Ушул тарыхый окуяны көңүлү менен, жан дили менен күтүп жүргөн Түркия Республикасы түрк туугандарыбыз болгон. Улуу Ататүрк 100 жыл мурун айткандай, бир күнү Советтер Союзу урайт. Ошондон биздин түрк туугандарыбыз боштондукка чыгат. Ошолорду татыктуу тосуп алыш үчүн биз дайыма даяр болушубуз керек деген бир пикирин айткан. Ошол сөзү орундалып 91 жылы Кыргызстан, Түркменистан, Өзбекстан, Казакстан жана Азербайжан республикалары түзүлүп, ошол республикаларда биринчи болуп элчилигин ачып, эл аралык мамилесин курган Түркия Республикасы болгон. Быйыл дагы бир өзгөчө окуя болду. Түрк мамлекеттеринин уюму Истанбулда курулду. Бул демек саясий, экономикалык, социалдык жана геополитикалык иштерди түрк тилдүү мамлекеттер мындан ары биргеликтүү жүргүзөт. Жана ушул мамлекеттердин кызыкчылыгын дүйнөлүк аренада коргойт деген максатта курулган. Урматтуу мекендештер, бардыгыңыздарды келе жаткан 2022 жаңы жылыңыздар менен куттуктаймын. Жаңы жыл бардык түрк элдерине, Орто Азия элдерине жана бүтүн дүйнө элдерине тынччылыктын, аманчылыктын жана ден соолуктун жылы болсун. Жаңы жылга тилеген бардык тилектериңиз орундалышын мен сиздерге каалап кетемин. Merhabalar. Сегодня в формате объединения университетов тюркского мира мы собрались благодаря Кыргызско-турецкому университету Манас. Я не могу скрыть своего волнения. Это очень ценный день. Объединение университетов тюркского мира вскоре после саммита Организации тюркских государств действительно означает еще большее укрепление связей. Конечно, Организация тюркских государств даст еще больший толчок для развития наших культурных и литературных связей. Наша цель – единство в языке, мыслях и делах тюркских государств. У нас общие культурные ценности, истории и традиции. По этим темам действительно необходимо проводить научные исследования, реализовывать совместные проекты. Я напомню, что тюркские государства всегда были и остаются сторонниками мира, стабильности и спокойствия.
Наши университеты и общественные организации дальше будут наращивать усилия по поддержанию мира и стабильности. С помощью современных технологий основная цель организации тюркских государств – служить делу процветания и мира во всем мире. Союз тюркских писателей, который я возглавляю уже 30 лет, проводит фестивали поэзии, собирая вместе творческих людей и таланты со всего мира и провозглашая лозунг «Мира для всего мира». Я считаю, что это мероприятие тоже прошло успешно, и я думаю, что оно принесет всем большую пользу. Geleneğimiz var, tarihimiz var.